Мне кажется, это первое лето, когда Юля загорели меня. Я вообще не загорелая. Но я особо и не выхожу на солнце. Доброе утро, друзья. У меня понедельник, я в Митино. Я зашла в магазин и я еду к Юле в гости. Я вообще не выспалась, в такой тревоге нахожусь просто. Я давно в такой тревоге не была. Не могу даже объяснить, в чем она заключается. Просто когда не высыпаешься, кажется, что все не так, а все не то. А еще я даже не причесалась сегодня. Как встала, так и пошла. Все, я села. Сегодня на меня пропуск был. Обида. Ну вот, ты отвлекла. Скажи, достали свои камеры. Не люблю я это все. Топ! Мы вышли позагорать. Вот мой компьютер, Милка, чаек, садик. Сегодня с погодой хорошо, сегодня повезло. Плюс 28, у нас тут вон вентилятор. Я переоделась в топик от купальника. Сейчас немножко поработаем. Я же сейчас работаю до 2 часов, поэтому мне нужно быстренько сделать все, что мне нужно сделать до 2, и потом я уже смогу спокойно отдыхать. Но в целом у меня уже сейчас немного работы. Ой, а ты этот SPF-ку принесла? Да, на всякий. Все правильно. Я лицо намазала, а тело я не мазала. Мы вернулись в дом, там очень жарко, я вся красная, пахну жареным. К нам едет курьер. Юля, а что тебе курьер везет? Я лежу под вентилятором. У меня тут комп. Если честно, мне так работать не хочется. Мне нужно сделать пару звонков. Это очень-очень тяжело, особенно когда такая погода. Знаете, как классно увольняться летом? Хоть у меня даже и полдня работы, все равно есть свободное время на жизнь, понаслаждаться. Кто придумал работу? Зачем нам работать по 9 часов? Мне кажется, у нас уже время такое быстрое, что мы даже и быстро можем справляться со своими обязанностями. И даже, мне кажется, по-моему, психологи изучали, что люди за 8 часов рабочих работают всего от силы 3 часа. Все остальное это вот такая вот жвачка. Где логика? Наверное, просто очень долго перестраиваться нужно будет всему миру, поэтому мы плывем на старых дрожжах. Привет. Sit. Вот, молодец, охраняй меня. Юля ушла на тренировку, тут лежит, ему, видимо, жарко. Ты хочешь, чтобы я тебя чесала? Такой глаз у него смешной. Что ты хочешь от меня, женщина? Либо чеши, либо уходи. Проходи мимо. Нам пришли кошки. Лежит, на что-то наблюдает. Засыпает. А вторая убежала. У нас обед, у нас омлет, салат. Сейчас будем смотреть интервью Натальи Будниковой. Тобич тоже с нами. Юля все приготовила. Такая хозяйка, молодец. Спасибо тебе, Юлечка. И хлебушек такой мягенький вообще. Пушистенький. Вот Тоби воспитанная собака. Он сидит и даже не попрошайничает. Но он так просто смотрит, наблюдает, но не лезет в тарелку. Это все хозяйское воспитание. Вот он. Она испугается, как я понесу этот стул. А, ты его сложишь? А, так понесешь? Кис, прости, пожалуйста. Все, она убежала. Ну, соряныч, сейчас придешь. 27. Вот наше место. Юль, представляешь, будем мы с тобой этот влог смотреть лет через 7. Когда нам будет... Как мы загорали, какие дурочки. Нам будет 38. И вот мы здесь сидим. В общем, в нашем 2024-м достаточно все хорошо. Cheers. Cheers. Привет, девчонки из какого? Когда ты сказала, сколько? 40 лет? Ну, 7 лет? Ну, 7 лет. 24 плюс 7, 31. Воу, 2031 год. Да, 2031 Привет, год. Привет. Юлька и Олька из 2031. Время почти 6, солнце ушло, и мы уходим. Что-то записываю. У меня вторник, я уже закончила работать. Работаю я до 2. И иду я
Я сейчас на занятия игры на ханге, время 3. У нас жара, я в топе. Друзья, простите, кого раздражаю, что я записываю видео, идя по улице. Но я иду, и у меня есть время записать и рассказать о том, что я иду. Поэтому сорян, кто мне об этом писал. Блин, мы так сегодня классно потренировались, поиграли. У нас сегодня был восточный ханг. В общем, мы сегодня изучили 5 новых ритмов и звучали на восточном ханге. Я играю на кельтике, он такой обычный, классический, а там такой все, знаете, та-та-ра-та-ра. Вот, я, честно, когда занимаюсь одна, я так себя стесняюсь снимать, потому что когда в группе все начинают себя снимать, и я как-то тоже подстраиваюсь. И когда одна, у меня не получается. Но, в общем, круто, классно вышло все. Я еще, знаете, сегодня шла на ханг с такими мыслями, что ой, блин, мне так надоело ходить, может прекратить. А сегодня как-то все так хорошо, вдохновленно прошло, что я решила дальше продолжать ходить. Но именно в эту школу, потому что к Лере я 100% буду ходить дальше, заниматься. Но возьму сюда тоже еще 4 занятия и, наверное, групповых, индивидуальные не буду брать. Как круто быть здесь в рабочее время, когда все работают, а я такая красивая иду и ничего не делаю. Ой, ребята, я не успеваю ничего, я не успеваю работать, я не успеваю учиться. У меня начался мандраж, мне надо доделать свою работу выпускную. Еще в августе у нас будут экзамены по 3 предметам по учебе. До 2 я работаю, к 3 я сейчас еду на массаж, потом в 6 часов мы едем смотреть квартиру. И еще мне нужно физически делать, то есть как бы и диплом, и подготовка к экзаменам. И еще девочки, я вот с которой встречаюсь, я сделала 1 браслет, 2 браслет, потому что не знаю, какой размер бусин ей подойдет. И вот такой вот еще браслет на ногу. Себе такой тоже хочу. И еще типовых 2 вот таких колечка. Вот, и, в общем, я сидела, работала. Потом я делала эти браслеты. Потом я стала слушать лекцию. Потом я позвонила тете. Сейчас мне нужно отгладить мои новые шортики. И влоги я не успеваю монтировать. Мне прям очень стыдно перед собой. Но меня расстраивает. У меня на последнем видео вообще очень мало просмотров. Я до сих пор не поняла алгоритмы YouTube. И я вообще думаю, все, больше ничего не буду снимать. Но я все равно снимаю. Поэтому надо себя заставить и отмонтировать влоги свои. Так, ну шорты я успела погладить. Это целый. Доброе утро. Сидит так всегда под столом. Я сегодня встречаюсь с бывшей коллегой, и мне нужно сделать браслет ей на ногу. Я достала свои причиндалы, и сейчас буду делать браслет. У меня появился вот такой вот коврик, очень удобный, с него ничего не улетает. А то у меня обычно было такое, что у меня просто все одним разом рассыпалось по полу, и было тяжело все собрать, все бусины. Медленно, но верно направляюсь. Угадайте, куда? Конечно же, на электрофорез. О, Господи. Я взяла матчу и хожу по торговому центру, жду Сашу. Матча вообще невкусная, как-то ее плохо размешали. Она вся кусочками, но пить хочется. Я дождалась Сашу. Саша. И мы идем. Саша ведет меня показывать место. Сегодня хотели пойти походить под парусом, но мы не успели купить билеты. Это как раз таки вот эти вот клубы какие-то. Да. Вот меня Саша привела на какие-то тусовки. Вот березы. Оказывается, мы шли не в березы. Я ошиблась, мы идем дальше.
или его на двоих? Может быть, я сюда приду. Тут можно с инструктором за 2000 научиться кататься на сапах. У меня был один опыт, но он был не сильно такой удачный. Я просто на сапе постояла. Что такое генакер? Вот, видишь, большой парус черный. Ничего себе, прикольно. Саша меня вообще обучает всему. Я ничего не знаю, а Саша вообще просто ас. Я вдохновилась. Мне прям все очень понравилось. Поэтому ждем. Ой, мне так нога хрустнула. Друзья, самый прикол в том, что я сейчас по дороге сюда встретила своих бывших коллег. Одну коллегу я встретила уже второй раз за эту неделю. Я не знаю, что это за знак, и знак ли это, но очень интересные обстоятельства. Москва — это какая-то большая деревня. Ну, блин, Строгино, понимаете? Ладно, вы где-то, я не знаю, там... Ну, первый раз я встретила девочку в центре Москвы, но здесь... Это точно Строгино. Вот видите, написано Строгино. Я все Саше не верила, что это Строгино. Мы едем домой на трамвае. Саша на трамвае, а я на трамвае плюс метро. У нас суббота, у нас ритуал, наши булки. Наш парк. Это биологический музей. Здесь так хорошо. Такой оазис в центре Москвы. Говорите, булочка с маком, а у меня с яблочком. Я, кстати, модернизировала свой чокер. У меня здесь была цепочка, и я тут понавесила еще вот такие кристаллики. Мы с Григорием приехали посмотреть один район, Спартак. Тут так красиво, оказывается. Всего 4 станции от центра, но прям вообще мне нравится. Здесь такая природа, закат красивый, сверчки сверчат. Церковь, кстати, красивая. Вот церковь. Дома, правда, недостроенные. Закат. Смотрите, какой закат. Вот, например, Спирея Широбана. Друзья, спасибо большое, что посмотрели этот влог. Ставьте лайки, подписывайтесь и увидимся с вами на следующей неделе.